Ремонт на Петровской на себя берет новый подрядчик. Предыдущий не справился со своими обязанностями. Работа серьезно затянулась. При этом реконструкция центральной улицы была произведена лишь частично. К нему сейчас принимаются меры различного характера. С него снята банковская гарантия в более 6 миллионов рублей. Ведется претензионная работа в арбитражном суде. Часть средств еще дополнительно он вернул, более 4 миллионов рублей. На текущий момент в связи с учетом всех замечаний ФАС разыгран конкурс. Сегодня дата его завершения и подписания контракта. Станет известно название фирмы-победителя. Работы планируется выполнить в течение 45 дней по контракту. Сабина Шайфиева, Александр Гусев, Таганрог.